воды разливаются от одного края земли до другого. И гордые киты почему-то прислушиваются к моему тихому слову. Я так и не научился говорить властно и громко, и слова даже из самых больших волн доносят робко. Мои толщи дают жизнь миллионам рыб и дельфинов. И я так счастлив с ними, они делают меня красивым. И так как я был молчалив и умел слушать, многие люди приходили к моим берегам изливать свои души. Я жалел их, слушал их нетяжелые оты, и их большие слезы падали в мои синие воды. Они наполняли меня, и я становился больше от всех этих чужих ран. И так на свет появился я, Тихий океан. Своими течениями. Тысячи оттенков синего создавали впечатление, как будто внутри меня не вода, а ночное небо, полное звезд и света, и в котором где-то, ведь я такой тихий, и, наверное, океана пошире. Но тогда Бог сказал одну фразу голосом одиноким: «Знаешь, чтобы стать самым большим в мире океаном, не нужно быть громким».